Как наверняка развести костер, имея только одну спичку? Самым важным компонентом является березовая кора, поэтому берем ее. Еще один важный компонент – сухая ель или сосна. В ней содержатся смолы, так же, как и в березовой коре. Теперь самое главное. Когда разжигаете спичку, необходимо сразу прикладывать спичку к березовой коре. И теперь дело в шляпе. Теперь накрываем просто все сосенкой, и у вас уже готовый костер буквально через 30 секунд. Надеюсь, кому-то поможет.